Костянтин Ільїн найсильніша людина України з 2009 року, Центральної Європи з 2012-го, призер та чемпіон етапів Ліги Чемпіонів, рекордсмен світу є госним програми «Чернівці сьогодні. Вітаю вас, в нашій студії. Вітаю вас, Костянтини. Маючи такі титули, коли ви зрозуміли, що є відомою людиною в Україні? Відомою? Не знаю, навіть, коли на кадегіїчні отпустіли не штрафував. <назум> Часто вони таке роблять. Бывают исключения. Они, по Это так? шучу, конечно. Но, как еще, программы же начали выходить по этому, по видео, показывали по Первому национальному. В газетах писали. То все. Когда стали узнавать, приходишь, не надо представляться, а с тобой же говорят, как бы с другом, то уже как бы легче тебе общаться. Ну, это приемно поговорить. Чаяк Люди на две категории. Вот если что, покупаю, одни хотят с меня стучать максимально, а другие хотят мне сделать максимальную скидку, поэтому оно равномерно распределилось между людьми. Что, даже зная, что вы сильнейшая людина Украины, все равно хотят на вас заработать? Да, равнобедренно, да. наверное, такими принципами в жизни, а вот я вас спрашиваю, какими принципами ви ну, а вы руководите? На что принципы? Может, я не принципиальный? Але, певне, має бути в людині якась така риса, яка от допоможе їй досягнути успіху. Ну, якщо Константин як ім'я, то моє ім'я означає твердий чи постійний. А я ще говорю, що постійно твердий. Дивіться, ви, напевно, не одразу зрозуміли, що хочете стати богатирем найсильнішою людиною. Коли Знаєте, що богатирі це существо, як міфи були. Тобто, якби богатирі різала спочатку не слух. но потом как бы ты выступаешь смотришь, что э, одни и те же лица, знаешь, нету в спорте как бы такого движения, знаешь, как бы выступаешь одни и те же люди, И реально понимаешь, что это феномены, нету такой миграции, как в других спортах, что приходит один, другой, третий, новичок. К эта страна, например, Герма Германия потеря потеряла Ханс Олиш, да, он лет 15 был самым сильным человеком в Германии и лет 7 или 8 не уступает, все, там нету богатыря, он там проводит соревнования, там соревнования 10-15 в году, то есть кто-то должен прийти, да, то есть Парсе ведет, но никто не пришел в такого уровня, как он. То есть это где-то что -то должно сложиться в звездах, чтобы человек таким стал. Вот вы помните тот момент, когда вы все, хочу стать наисильнейшим? Что надохнуло? <coughs> Почему пришла такая? Думка? Ну, как бы, я когда просто я качался и пришел к тому, что чтобы стать большим надо поднимать большие веса. Если вы приходите в зал, и у вас в зале там маленькие гантельки, то зал ограничит ваше движение вперед. И ходите в зал, там, где большие веса, вы можете реально поднимать как угодно, но большие веса. И э, когда я поднимал большие веса, то есть рост прошел не только мышечный, но прошел еще в силу. Потому думаю, надо поднять большой вес и много раз. Потому что стандартные схемы там Вейдера туда-сюда. Я подумал, вдруг это дезинформация для всех. И по-другому надо заниматься. Как говорят, у каждого дудика своя методика. То есть я начал по-другому экспериментировать. Я еще тренировал в Буковине. Сейчас этого зала нету. Зала нету. И у меня там было человек 50, и я думаю, оно за кино эту схему, этому человеку, вот этому. И то есть так бы самое долго, может быть, занимался, а так и потом расспрашиваю, или вижу, у него эффект есть от тренировок или нету. И буквально очень быстро я нашел главные принципы роста силы и, и массы. И в принципе уже с тех пор не стало проблем. Вы мало тренера? Нет, как бы сам себя тренировал. Ну, я закончил наш государственный черновицкий университет. Uh -huh. У меня есть трудное образование. Нам еще давали такой медицинский уклон. Вот Спасибо большое профессору Тронику. Он так хорошо на спортивную медицину преподавал. Там еще некоторые люди. То есть, как бы начинаешь не просто блин, тренироваться тупо, а думаешь. Uh -huh. Думаешь, анализируешь, приходишь к каким-то выводам, ну и пользуешься, естественно, плодами выводов. Колись Василь Вірастюк сказав, що богатарем може стати кожен. Ви також так вважаєте? Я думаю, він теж так вважає. Може, Вася, коли э, він в початку тренувався, але потім Вася почав шукати молодих спортсменів і просив кучу соревновань, просив кучу людей, і пройшли роки, а нові не прийшли. Тому богатарем, я думаю. Но він не прийшли. Як гадаєте, чому? Тому що справді важка праця. Mm, Ні, ну, і ще соціальна, звісно. у нас в країні, то есть соціальні причини. То есть за все, що сейчас вокруг нас происходит, там, ну, якби не підталкивать спорту, а навпаки, у нас в останнім часом спорт тупа занепадає. От ви маєте такі досягнення, відживайте, хочете mm, якусь підтримку держави? Чесно. Ну, это даже даже не ветра, даже не подує того. мою сторону вообще никак. Так как будто ты живешь своей жизнью, а государство живет своей жизнью. Ты его представляешь как бы за рубежом, ты выигрываешь, побеждает, тебя там знают, что ты украинец, туда-сюда тебе пишут. Но государство это все равно. И когда это? Почему такая проблема у нас? <как> Потому что наши чиновники больше намалены себе в карман. Они как бы направленные свои эмоции себе вовнутрь. То есть они не наружу стремятся сделать людям хорошо, они как бы стараются сделать себе хорошо. А это абсолютно правда. Вы на единый испортил. Я Кто вам скажу: говорит? даже если взять локально наш город, вот я смотрю, э, майор, наш мэр сделал э, разметку на дороге. Но ему под замбалом, что если дорога вот такая, вот едешь ты по проспекту, тормозишь возле рогатки, вот реально вот так идет. Это можно в Ютубе вылаживать. То есть, это просто, я не знаю, это юмор. Это наш юморной человек, значит. Если вот так делать разметку, вот на таких гребнях, на расческе, это как? Я так с таксистом ехал, он говорит, там где-то на проспекте, если в правый ряд, это же тебе приказанный смер. То есть приказанный, ты должен уже стал, должен уже поворачивать вправо, да? То есть ты то уже там капец ходовой, если ты будешь там поворачивать. Ну, то есть я не думаю, что он дома на свой паркет, если у него там гнилой пол, он ставит с хороший ламинат. Это то же самое, ты же хозяин в городе, должен показать это локально. Это, то есть вот маленький фрагмент. Если взять, что у него министр транспорта Бурбак, да, его друг, а у него друг Яценюк, они одноклассники, то они могли как бы вместе скооперироваться и сделать так, чтобы людям было хорошо. А я вижу, что они год ничего не делали с чем-то, да, где-то там собрали немножко денег, и сейчас перед выборами кинули эти деньги, чтобы там сделать что-то дороги, эту разметку сделать так. И может еще где-то, знаю, как замылить глаза людям. Но я так думаю, что это хорошо, если это будет благотворительность, а не будет так, что они потом сядут, прокалькулируют, скажут, елки, мы влетели, надо эти деньги отбить. И мы поднимем в газ не в 7 раз, а в 20 раз. Понимаете? Ну, что-то типа такого. Но я думаю, что люди долго это не выдержат. Вы бачите проблемы в нашем Да, что тут не бачите? это можно слепо увидеть, если я захожу вчера в хлебный магазин, ну, хлеб продают, и женщина приходит, спрашивает, сколько хлеб, кивает головой, что уже столько стоит, и не покупает, уходит. И по мусорникам люди лазят, и тут сюда, и как бы, не знаю, а кто-то сидит там в ресторане свой первый миллиард, говорю, угу. празднует. И все про это знают, и как бы и война считается, или не война, угу. или АТО и уже не поймешь что. И как бы у меня вообще это сильно угнетало, потому что ты морально выступаешь за свою страну, ты должен как щит идти, ты фу, нацелен, потому что это как бы еще мотивация идет, какой-то патриотизм. Но если ты смотришь, что оно так, такое отношение как бы... Фу. Это когда я работал, когда-то в милиции работал, было у меня в истории, да? И так говорили, если они думают, что они наплотят, пусть думают, что мы работаем. Вот то же самое, как бы так, но мне приходится все равно выступать, потому что мой результат на лицо. То есть меня там показывают по телеке, пишут в журналах, угу. открываешь там-там-там информация проскакивает. И по мне судят о Украине, потому что открывает, а, украинец где-то там далеко. Или, о, Украина сильная, да, сильных атлетов, да, сюда, а как ты тренируешься, как ты это делаешь здесь равнобедренно? Но я говорю, всегда государство, читаешь любую литературу, государство интересовало. Самый быстрый, это 100 метровка, самый умный в спорте. Это шахматы, и самые сильные, это как бы был э, штанга. И говорю, стронг, богатырский спорт забрал у штанги вот это первенство. И то есть самый сильный реально это тот, кто стронг. Богатырь, это вот, ты представляешь, э, это государство на силовом уровне. И то есть, если у тебя есть самый умный, самый быстрый, самый сильный, ты совершилась как государство. То есть, и в принципе, надо думать про то, что еще э, растут дети. И нет, чтобы они сидели по пивбарам, еще что ходили в зале, в зал какие-то кумиры. Эта смена поколения идет. А она будет идти постоянно, и она идет. Потому что мы не молодеем, а мы идем вперед. То есть не знаю, им так наплевательски. И потом это где-то ему же вылезет боком, uh -huh. потому что он где-то будет. І ті в подъезде, то подросток, який не дополучив вот внимання, то до суда і вот отасно стрижуть пару рублей, грубо говоря, да? это в лучшем случае. Ну мене завжди цікавила така річ, а чому ж нікого кого з влади, от не було такого шаленого бажання, <как> А до цього часу так Україна була слабка. Але я доведу всім, що я зможу. От я стану тим героєм Но для от України, от, яка от, виведе з кризи. Я так? теж вдивляюся, от патріота. Ну, мені здається, що всі патріоти у нас гибнуть в аваріях. Был такой Скрябин, да, он был в аварии, Черновилл, я вот вытащил, вот, черновил uh -huh. был, я видел Кирпу, Кирпа, вот реально, он, он реально бы мог стать президентом, и я уверен, что если бы стал президентом, мы бы были, по-настоящему жили бы хорошо, а не в переносном смысле в шоколаде, да, то есть реально, я уверен, что его просчитали и, в принципе, его убрали в нужный момент, потому что это реально был претендент на, это, на президентство. И любой бы со мной согласился, кто знает Крипу близко, что ты реально человек, который не просто говорил, а делал. И любой железной дороги, кто с ним сталкивался, это, блин, был золотой человек для Украины. Зараз вы бачите кого-то из лидеров, кто бы мог отчолить Украину? Локально или здесь? Здесь в городе? Взагалі в Украине. Да я не могу сказать. Потому что они все обманывают. Говорят одно, думают второе, делают третье. А если в Чернецях? А патриота не могу найти. А если по порядочности, к примеру, взять, ну, я не вижу, что эти люди, которые сейчас за рубля, руля, да, там, мэр, там, и его, блин, друзья, то, просто, что они нормальные. Потому что, э, я вам скажу, когда пришел Виталик Михалишин, то он сразу, он не ждал аккумуляции денег, вот как сейчас, год мы ничего не делаем, а к выборам мы замылим людям глаза, и они за нас проголосуют, и мы будем дальше, ура. А потом, что после выборов? Опять ничего не делаем. А человек пришел, да помню, тогда блин, читал еще в газете, что после как бы очередной дороги такой нашей такой объездной, там, блин, где-то попал в яму, опять делать ходовую. Читаю еще в газете, что Федорук сказал, что не будет дорог, бо нема грошей. И тут приходит Михалишин, я говорю, и дороги начинают ремонтироваться, что-то делается, то сюда, я говорю, что нема грошей таких нема, так нема. Если человек нашел, так они где-то есть. Потому что всегда говорят, кто хочет, тут ищет пути, кто не хочет причины. И Виталик, он не аккумулировал деньги, как бы, блин, под выбор или еще под что-то. Он сразу пошел, делали садики, любой согласится, площадки, школы, проводились соревнования. Да? Соревнования – это то, куда могут прийти люди, посмотреть, дети что-то себе выяснить в голове и сказать там, я хочу, я не хочу там сидеть это, в баре, да, я хочу быть таким. А нету наглядности, нету примеров, нету спортивных передач, ничего нету. И спорта не будет как такового, я не знаю, нация загнется, блин, вообще. Отправят всех в АТО, блин, на смерть. Костянтин, у вас есть свое понимание, так, что кое-что в Украине. У вас никогда ну, не было желания так уж изменить эту страну, идти в политику? Чтобы менять страну, это нужны ресурсы, это нужны деньги, и нужна команда. А мой спорт это как бы спорт одиночек, потому что больше командные спорты, я не знаю. Если создалась команда бы как-то со временем, то но это надо еще реально быть патриотом, реально очень таким жестким. И я не вижу в себе такого, честно говоря, такого, чтобы я был патриотом. Да, я буду порядочным, я буду там делать, чтобы для людей было хорошо, то но это надо себя отдать на не на 100%, а на 150%. Да. Поэтому и отдать людям и не факт того, что люди потом оценят это, потому что мы ну, тоже как бы на своем уровне мы видим картину локально, там где-то они больше информации видят ее более шире, да? поэтому может до нас просто какую-то информация не доносится, но то, что доносится, отголоски, там, блин, о деньгах каких-то и что там, например, читаешь в интернете что Себестоимость газа там 2000, а нам его продает за 7000 или еще что-то. Мы многого не понимаем просто с того, что творится. И почему поднялись лекарства для людей, а почему не сделать социальную защиту, к примеру, тем, у кого денег нету, или там пенсионерам, чтобы им подешевле было как-то лекарство. Тебе там пару процентов, их никак не спасет, если лекарство принялось три раза. Почему в, в России лекарства вообще копейки стоят? То есть реально как бы заезжал, смотрел, да, реально там вообще наши лекарства там стоят вообще, не знаю, в 5-6 раз дешевле некоторые по позициям. Даже если привезли оттуда и растаможили, то все равно не будет такой цены. Не знаю, если бы государство хотело что-то сделать, люди она бы сделала, просто она не хочет. Вот и вот и все. Вот простой ответ. Мы не хотим. Я помню, что да, Янукович был плохой, да, уряд был плохой. Я зарав собирал, они за 20 копеек говорили о повышении хлеб. Будет повышать или не будет, они спорили. А здесь нам три раза хлеб повысили, женщина не может купить, и как бы все нормально. Дивна ситуация, мы ця... да. ну, так. Давная ситуация, но она и не знаю. Мы же чекали, змін, ну, люди... чекали да. нової да? чекали змін. Ми ж Мы же не просто нас обманули тогда оранжевая революция. але сейчас же она не просто обманула, она же кровавая была. Очень много жертв. И... Я вижу, что если не будет принятого внимания, то есть она как бы первый раз звоночек прозвучал, потом гром, а в третий раз уже будет молния. И не будут камнями кидать, будут кидать чем-то другим, плохим. И там, хоть имеем миллионную армию туда-сюда, люди вооружились, блин, снесут. Снесут. Я же говорю, Это не успеете убежать просто. То есть какие-то предупреждения идут, я не знаю. Надо быть трезвомыслящим человеком, не, там, не летать, не держать там кого-то за бороду, а быть здесь на Земле с людьми, и рассуждать, как-то, я не знаю, иметь информацию, владеть информацией, что людям надо, и как это сделать. Потому что говорят о реформах, а реформа ⁇ это не повышение. Тарифов на газ ⁇ это не реформа. Реформа ⁇ это когда людям станет легче жить. Потому что многое, но по вашей реформу, реформе, знаете, Вашка сейчас ну, мы бачим, ну, полицию, так, вот это реально бачим. Ну, это, скажем, мы поменяли Валенки. Пройдет немножко времени, и, может, это будет те же, та же самая обувь сносится, и будет то же самое. Не знаю. Но поменяли полицию, там, армию хотят сделать профессиональную. Хотя уже давно об этом говорили, десятки лет. Еще когда я служил в профессиональной, профессиональной армии. И что дальше? Кто-то обещал тысячу солдатам гривен за, за день. Ну и что дальше? Много обещано перед выборами, но потом... То есть мы можем судить, если они обещали нам и не сделали, то то, что они совещают сейчас, то они точно не сделают уже. То есть их можно и новые фигуры надо ставить на доске, каких-то нормальных людей, я не знаю. А есть порядочных. еще эти люди? Не знаю, я бы у нас в городе, то есть я вижу, что я бы голосовал лично и даже рекомендую за, за Михалишина. Он мне нравится. Он, когда говорит, смотрит в глаза. То есть он не прячется за очками, куда-то не относится голову. То есть он говорит прямо, что думает. Даже я наблюдал вот за ним, когда он был, когда Федорук, например, вот там камеры, питания мэра, вот вы мне задали, любой вопрос задаете. Я говорю, да, я знаю эту проблему, нет проблем, мы уже ее решаем. А то есть это он же с возрастом, он не знает эту проблему. Он потом к заму, что там с тем домом, что там течет. тот ему рассказывает, он говорит, да, они действительно будут решать. Но он не знает, видно по глазам, что он не знает эту проблему. А Михаил спрашивает, а вы знаете, что там где-то что-то течет? Он, да, а я не знал. Сейчас я спрошу, сейчас узнаю. Если бы он чуть, чуть похитрее был, он, да, конечно, мы все знаем. А вы знаете, что там кто-то? Да, и это мы знаем, и это знаем. Он себя записал, пошел к замам, решили, да, они знают. Понимаете, просто видно, человек прямой. Он не научился еще вот, -вот, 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 -вот так. Знаете? Поэтому мне нравится. А так, если люди такие, и при том, что у Каспука реально была возможность в этом году, в том году, потому что у него хорошие есть плечи, что упереться. У него есть Бурбак, министр транспорта, и которого он мог бы упереться. И я ценю, который с нашего города, пример. Они реально могли помочь городу, там, дороги сделать. А не люди йдуть Чернівців і пилюють. Чернівці перлиною тушат. мали стати, розумієте? Це ну, дивана, я думаю, яка не, не газ, пояснити. Якщо газ собі стоїмость 2 тисячі продають за 7, то, думаю, з позолотої дороги має бути такою легкою. Знаєте? Так. Ну, посмотрим. Я говорю, що ми сподіваємося на краще, але... Як воно буде, так буде. Є політична сила, от якій ви вірите? Ні, я можу сказати, що я вірю віддільним людям. Например, это даже вот пример, даже, скажу, когда Виталик был, да, возьмем спорт, соревнования были, буковина как была, да, нормально. Поверьте, спортсмены, сколько они получали, и играли, и спорт и шел, и, и крыши менялись, что-то ремонтировал, что-то делалось. То, что сейчас уже ничего не делается. Но деньги же выделяются, те же самые. Значит, не идет неправильное распределение или еще что-то, блин. Они ассимилируются неправильно, или всасываются неправильно. Не знаю. Ну, так по интернету я посмотрел, что наш мэр любит так путешествовать. Он решил, что придя на этот пост, ему год 30 чем-то командировок будет нормально, чтобы узнать мир. Но я вам говорю, что люди хотят это, интеграция, там модные слова, не понимают, это. Но в Европе, что мы получим в конечном фазе, мы получим. Люди не будут иметь их пенсии или там, к примеру, зарплат. Мы получим жесткость. Он сказал, вы хотели как в Европе, да? Вот вам газ за столько, блин. Хотя на самом деле там в некоторых странах дешевле. Чем. Вы хотели, вот вам законы такие, блин, ну, вы хотели, вот вам то. Но то хорошее, что может в Европе быть демократия, то сюда мы не получим. То есть мы получим какие-то, знаешь, если взять пирог, мы получим обгорелые корки, знаешь, того плохого. То есть, что людям не нравится, мы это получим. Но вот это, мы почему-то не получим. Потому что это, кто люди, да, нами правят, они это ставят для себя. То есть э, закон денег они же не, не пропадают. Вот мы покупаем что-то туда-сюда, они же не исчезают. Они крутятся. Но они где-то остаются, скажем, разом, остаются кого-то, у кого-то, кого-то. Костянты, кого вы разумеете ситуацию в Украине. Ну я не скажу, что я такой политолог. Просто читаешь интернет немножко туда-сюда. И если есть у тебя возможность анализировать, немножко даже думать, даже чуть-чуть. Тому що в мене завіт спорту, в основному мислі, да? як победить, як виграти. Ну, наскільки я можу, да, к примеру, я бачу так ситуацію. Тут я хотіла завершити питання, ви таки залишаєтесь в Україні, тут займаєтесь своєю кар'єрою, хочу про неї також поговорити, про змагання. Так? Певне, не можна про всі говорити як про однакові. Так? Одні є найскладніші, одні трохи легші. Які от змагання вам найбільше запам'яталися? Можливо, суперники були. Змагания, в принципе, с там, там за полностью, которых ты наелся. Знаешь, по нашему, наелся. То есть выходишь на первое упражнение, тянуть БТР. Идет такой сильный дождь. И все соревнования шли. Сильный то ливень, то проливной, то моросящий, но дождь. Станов, ладно, и ты протянул батарею. БТР, это там минуту 30 читать тебе. Бум, и ты непрерывная вот тянешь, тянешь, напрягаешься. Вот тут, я просто говорил, ты упрись стену, и минуту 30 непрерывно, это, блин, огромное напряжение. И я когда сел, пришел в палатку, я протащил, и сел, думаю, боже, еще 6 упражнений. А я уже отдался, ну просто, знаешь, если как батарейка, знаешь, там 100%, то на 80% на этот батарею у меня забрал силы, знаешь, и постоянный дождь. Я как бы шел все соревнования в лидерах, но из-за дождя проиграл Палачка и стал вторым. Это была звезда силы в Черкасах соревнования. Он такой вот мне запомнился. Или вот если по шоку бывает, к примеру, что соревнование тяжелое, как бы чемпионат мира, Wall Street самый сильный человек планеты. И ты выступаешь, там 4 дня выступаешь без перерыва, да? И ты выступаешь, и после первого дня спишь, а потом просто просыпаешься, и до утра лежишь, смотришь потолок, когда же начнется новый день. И так второй день, и третий день. Потому что нервная система очень сильно взвинчена, потому что ты хочешь выложиться, показать все, что ты можешь. В итоге получается она наоборот хуже, потому что ты не отдыхаешь, не довосстанавливаешься, а нервы работают на 100%. Тут очень важна тренинская работа, там, другая работа, там, медитация. Я Такое... видно отновляете И... силы? И, тяжело еще было у меня в Китае, вот 45 градусов жары, 5 дней подряд. Представьте, на, встаем в 6 утра, кушаем, в 9, потому что, чтобы желудок был пустой uh -huh. на соревнования В 9 выезжаем на соревнования. Выступаем, выступаем, вставаем. В 12 ночи приезжаем в отель. Кушаем до 2 часов ночи. В 6 встаем. Завтракаем. Утро. Но там 8 часов разница. Завтракаем, а в 9 снова выезжаем. 45 в тени. И снова ты в 12 приезжаешь. Снова в 2 часа. До 2 часов ночи ешь, потому что надо восстановить силы. Опять а еще из 3 часа просыпаешься. Опять день, так 5 дней подряд пять дней подряд. Я пфф, после этого потому что я был в, в аду, понимаешь, это просто капец. 30 человек со всего мира, Африка, Австралия, пфф, это был капец. Я, правда, шел шестым, в общем, за счет в конце споткнулся. Там выталкивались, знаешь, друг друга бревнами, и у кого было получше э, на траве, у кого была получше обувь, мог больше упереться. А у меня были такая обувь, как лыжи, знаешь, гладкая, mm -hmm. а я так Скользил, так думаю, ну почему же я так скольжу? А как силы виновлюйте? А виновлю силы? Так кушать, как обычно, сон, где-то может бассейн, ну не у нас, конечно, в стране. А если то Не у нас, конечно. Если если это у нас, у нас нет, у нас только там в Титане, да, и так приватный где-то. Если в другой стране, то, конечно, так бассейн, массажи, там попроще с этим. Ешь что-то такое, что не вживаете, что стосується еды? А я вообще не курю и не пью. Мне это вообще не нравится. С детства. Вот с детства, как попробовал, первую затяжку, я подумал, это не мое. И тоже как-то 13 лет что-то у меня такое чувство было. И под снами выпили яблочную вина. И после этого хорошо. И сказал тоже, я никогда в жизни больше пить не буду. Может, детям полезно так давать один раз, чтобы пить откуда-то на всю жизнь. Но мне хватило. Бух, то есть у вас як как пример, люди, который достиг вершины в спортивной карьеры. Ну так, что я конкретно знаю, это Василий Растюков меня вытащил в этот спорт, не скрываю. Я приезжал к нему на опробование, как бы сначала квалификацию пройти на соревнования, то есть надо было поднять предметы тяжелые там пронести, Одобрил, и он дальше как бы давал мне состязания, чтобы я выступал. Когда ты выступаешь, ты готовишься, ты идешь вперед, вот и все. И Вася он вообще харизматичный человек, uh -huh. он неординарный. Вот я всегда, вот, я вам говорю, вопрос, да, я знаю, вы скажете так или так, примерно сразу ответ, да, в голове. А Вася скажет по третьему, скажет по третьему. это сейчас да? Да, конечно, да, конечно. Ну не так часто, потому что он там ездит туда-сюда, когда выступал, постоянно на соревнованиях туда-сюда, очень хорошо. Очень хороший парень. Но если бы он еще... Он, кстати, был... Он патриот. Если бы он был в политике, я думаю, он бы много хорошего бы взял, но он просто понимает, какой объем работы это надо сделать. И это тяжело. Потому что идут в основном или недалекие люди, мы выбираем кого из худших. Да, они не знают, какой объем ложится. Знаешь, я тоже замечал, в бизнес тоже идут люди, он не видит, знаешь, он знает, что вот надо разрешительно, но он не знает, что тебе придут пожарники, сантехники, еще там придут, будут тебя облагать налогами, еще там кто-то будет доить туда-сюда. Он, это, он знает локально это. А потом разбирается по мере поступления. Знаешь, но если умный человек, он уже заранее продумал и уже, уже не делает эту работу. Вот так же самое, знаешь, если ты нормально шаришь, тебе не тянет, потому что ты знаешь, что это надо будет разбираться с проблемами людей. Это будет, надо будет какие-то законы, что-то придумать, что-то писать туда-сюда. И может, это не будет даже полезно для общества. Знаешь, это очень много работы, которую надо посвятить обществу, знаешь и неизвестно, как оно еще тебя. это. Знаешь. В итоге это э, склоняется к тому, что мы идем в депутаты, люди идут в депутаты для того, чтобы решать свои вопросы, а не решать вопросы, вопросы общественности. И там что-то там, кому-то речку, кому-то добрым словом хватит, спасибо, я вам помогу, да, помогу, помогу, конечно. А кто вы такие? Я вот сижу в кресле, а кто вы такие? Я вас не помню. Что вы хотели, что я там говорил, я уже не помню. Это так юморно, но оно так, это жизнь. Костянтине, спасибі вам за цікаву розмову. Вам бажаємо і надалі. Су, я, б б ще з вами. <гум> я теж би поговорила. <гум> Наступного разу обов'язково кажіть нам, коли будете в Чернівцях. Нагадаю, Костянтин Іллін, найсильніша людина України з 2009 року, центральна Європа з 2012-го. Призер та чемпіон етапів Ліги Чемпіонів, рекордсмен світу, був гостем програми Чернівці сьогодні. Залишайтеся надалі з нами. Побачимось!